Ветер мне под ноги листья бросает. Вновь по осеннему парку иду. Воспоминания во мне воскресают, сны позабытые, будто я сплю. Один я сегодня. Кто его знает, где ты теперь? От меня далеко. Кого же улыбка твоя соблазняет? Смех твой задорный звучит для кого? Знаю, ты в жизнь мою явишься снова. Голову вновь положу на плечо. Было волшебным всегда твое слово, от поцелуев твоих горячо. Но никогда не зажжется в судьбе образ далекий, он умер во мне.